все, он готов. И ждем эвакуатор. Сейчас загрузим и повезем на пескоструйку днища. Вот такая вот машинка. Внешне хороша, внутри не очень, но не столь критично, как это кажется на первый взгляд. Я думаю, все будет с ней хорошо. Я думаю, сделаем из нее конфетку еще ту. Ну вот везу кузов пескоструй. Каждый раз, когда вижу Eclipse второго поколения на эвакуаторе, каждый раз вспоминаю свой проект. Как я его возил по разным мастерским, сервисам, когда сам не умел толком ничего делать. Но теперь я умею делать все сам. Но все равно вожу некоторые работы к другим мастерам, потому что считаю, что мастер должен делать ту работу, которую умеет. Поэтому на кузовные работы и на пескоструй я везу других ребят. Ребята проверенные, ребята делали уже не один наш проект, поэтому качество должно быть на уровне. Но это мы посмотрим впереди. А пока едем. Что там Eclipse по сравнению с вот таким прицепом от бензовоза. Вот придется ребятам поработать, так поработать. Ну прям все вообще очищает, конечно, обалденно. Прям новенький. Ну, там чисто металл пошел. Стакан переваривали, и вот этот новый металл они варили и герметиком покрыли. Ну, они просто не обработали как надо. Обычно это на швах, на стыках каких-то и все. Изнутри, скорее всего, даже начинает лететь. Да. Там дырка, да, там заваривать. Открываем. Ну вот так все очистилось. На самом деле результат очень хороший. Я думал, что будут большие дыры, но на самом деле все оказалось намного лучше.
Есть буквально локальные какие-то дырочки, и то в тех местах, где сделался уже до этого ремонт. А так в целом все днище в довольно хорошем состоянии, без сквозных дыр, без сквозной ржавчины. В общем, все прилично и отлично. Наш бедненький порожек вполне себе новенький. Сейчас покроем это все кислотным грунтом, и можно будет забирать. Ну вот, почти как новый выглядит этот клипс. Все красивенько. Теперь его можно забирать домой. Укрывать антикоррозийкой. Обрабатывать швы. И я думаю, он проживет еще не один десяток лет. Будет радовать своего хозяина. Ну что, кузов готов. Он обработан, пескоструен, весь очищен, ржавчины практически не осталось, по крайней мере внешне это точно. Мы его покрыли кислотным грунтом и обработали полимерным грунтом. Теперь его можно увозить на базу и делать технические вещи. Ставить мотор, ставить коробку, собирать машину полностью. Ну а потом варить ништяки и пенячки. Ну вот и клипс вернулся на подъемник. Теперь можно посмотреть результаты пескоструйной обработки. Что же с кузовом все-таки хорошо, а что плохо, и что с ним делать дальше. Так что пойдем смотреть. Ну вот на первый взгляд все очень красиво. Прям практически как новый. Это потому, что он покрыт кислотным грунтом и полимерным грунтом сверху. Ну, такой без единой ржавчинки кузовок. Но не все так хорошо. Вот и печальные места. Но и это еще не самые печальные места. Было бы все хорошо, но с порогами реальная проблема. Пороги сгнили в хлам. Притом их задняя часть, начиная от шва, порог буквально отсутствует. Также крепление продольного рычага прогнило насквозь. Вот такие вот дырочки. Вот там внутри машина. Ну и, соответственно, этот рычаг тоже весь отвалился. Так, в принципе, по аркам, по всему машинка в хорошем состоянии. Так что проблема только с задней частью порога. То есть железка передней стороны вполне приличная, а вот четко за швом она заржавела полностью, и от нее практически ничего не осталось. Передние арки в целом тоже красивые. Единственное, есть небольшие нюансы, связанные с ремонтом этих арок. То есть вот места, где была сварка, в них тоже образовалась ржавчина, и она пробила весь кузов насквозь. То есть их придется тоже латать, но опять-таки не очень-то глобально.
Я хотел успеть собрать мотор за это время, пока кузов находится на пескоструйной обработке, но возникли небольшие трудности с подбором запчастей, и мотор пришлось немножко отложить, точнее выход серии про мотор пришлось немножко отложить, потому что мотор находится вот в таком состоянии, он в принципе наполовину готов. Вот куча болтиков, куча деталек. Но вот из-за некоторых нюансов с головкой блока цилиндров, а именно с тем, что ее обрабатывали, но не заметили небольшие дефекты, которые оказались несовместимы с дальнейшей ее жизнью. Вот пришлось добывать еще несколько головок. Ну и какую-то из них выберем для дальнейшей сборки. В следующей серии вы увидите, как я буду собирать далеко не стандартный мотор. Это, конечно, не тысячесильный агрегат, но мотор будет собран на кованой поршневой, и он позволит впоследствии снять не менее 300 лошадиных сил. Ну а я прощаюсь с вами. Жду ваших комментариев, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!